И всем привет! С вами Егор, и вы на канале Лего. Сегодня снимаю мультик «Сиреноголовый». Что ж, не будем медлить, начнем. Ах, как же хорошо отдыхать после работы. Сижу на лавочке и кайфую возле болота. Буль, буль. Что? Куда это все уходят? Вот черт, что-то случилось. Срочно надо валить. Что? Кто это сзади? Вот черт, валим. Помогите! Есть. Я вырубил его. Я должен его был вовремя убить. Мужику не повезло. Но надо его показать нашему руководству. Берем. Так. Сиреноголового. Берем и уходим. Оказывается, он тяжелый. Я. Ну что ж, друзья. Фух, еле дошел. Ну что, друзья, если вам понравилось мое видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал мой и жмите колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Ну, а всем удачи, всем пока!